Здравствуйте. Начинаем программу у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня у нас в гостях генеральный директор и акционер и собственник аптечной сети «Неофарм» Евгений Нефантьев. Добрый день. Добрый день. Герман, Полина, спасибо, что пригласили на вашу передачу. Надеюсь, получится интересно. Ну, конечно, у нас формат такого дружеской беседы, но в то же время о конкретных вещах, которые бы вы хотели и могли рассказать нам. В частности, естественно, будет интересовать сегодня многие вопросы, касающиеся розничного звена и фармацевтической розницы. Ну и традиционный наш вопрос, вот с какими результатами закончили год? Потому что многие говорят о том, что это предкризисный год, другие говорят, что в общем ничего не заметили, бизнес as usual идет. Вот ваше личное отношение. Как закончился год, как начался 2015? Вы знаете, как говорит мой отец, наши будущие успехи предопределены предшествующим упорным трудом. Так. Я не могу сказать, что год был легкий. Более того, не могу сказать, что 2013 год был легкий. Но те результаты, с которыми закончили, лично меня радуют. И я думаю, что мы будем стараться и еще лучше работать. А если говорить о цифрах, то мы сделали 4,5 миллиарда рублей розничного товарооборота. Это на 80% выше, чем было в 2013 году. Что, в общем, я считаю, в целом по рынку неплохо. Ну вот, а большие какие-то события были в 2014-м у вас? Это сокращение регионов или, наоборот, выход в регионы, сокращение количества магазинов или замена их формата? Вот какие-то такие действия совершались в конце 2014-го, начале 2015-го? Я думаю, что для нас все-таки был таким переломным годом. Это был 2013 год. Мы запустили формат сети социальных аптек «Столички». Это был такой очень важный момент, который, на самом деле, на тот момент было это непонятно, к чему это приведет. Но на сегодняшний день, учитывая, что более 60 аптек «Столички» уже работают в Москве, Московской области, Тверской, Тульской и Владимирской областях, то, в общем-то, этот формат показал, что он рабочий, он тяжелый, но он имеющий право на жизнь. Потом из того, что мы еще сделали, это была открыта где-то около полугода назад, может быть, месяцев 8 назад, мы открыли формат большого такого аптечного гипермаркета. Ну, наверное, по маркам продуктовых сетей 540 квадратных метров – это супермаркет, но по рамкам аптек это точно гипермаркет. Там порядка 20 тысяч SKU присутствует. То есть все, что связано со здоровьем, начиная от оптики, детского питания, ортопедии, здорового питания, каких-то интересных штучек для улучшения здоровья. Ну, прям вот такой вот магазин, в который заходишь и проваливаешься. И как его показатели финансовые по сравнению с обыкновенным форматом магазина? Могу сказать, что показатели неплохие. Единственное, что вложения в такого рода проекты, они принципиально отличаются от открытия любой другой аптеки, да? Потому что это 540 квадратных метров, это ремонт, это оборудование, это стоки. Любая аптека небольшая, это оборачиваемость 30-40 дней, где-то может быть и 25 дней. А если говорить о такого рода магазине, то это оборачиваемость порядка 100 дней, 110 дней, вот так. То есть есть, конечно, большая вероятность того, что и сгорит много товара, да, чего-то не купят, сроки выйдут. В общем, вот так. Если говорить о том, чего мы добились в регионах, мы за это время сходили в 3 региона. В смысле сходили? Сходили. И ушли? Это из одного уйдем. Мы сходили в Тулу, во Владимир и в Тверь. В Тульской области у нас на сегодняшний день открыто 11 аптек, во Владимирской области 10 аптек и в Тверской области 3 аптеки. Уйдете? Одна из них хоть как-то себя показывает, 3 абсолютно убыточные. Ну, точнее, 2 абсолютно убыточные. Ну, это, наверное, оговорка. 3 убыточные, 2 из них абсолютно убыточные. Вот.
Поэтому могу сказать, что аптеками ими нужно заниматься, они должны быть на расстоянии вытянутой руки, ну это мое личное мнение. И если в Туле и во Владимире у нас уже получилось закрепиться, и эти регионы мы будем и дальше развивать, то с Тверской области мы пока уйдем и в ближайшие годы туда возвращаться не будем, и сосредоточимся на регионах Москва и Московской области. Я вот тут хотела бы уточнить, если я правильно поняла, в 2014 году очень прилично выросли к 2013, да, по обороту, да? Но столички открыли в 2013. В 2014 насколько вообще сеть увеличилась, да, или это именно за счет повышения эффективности так увеличился оборот? Я думаю, что это оба фактора сыграли свою роль. То есть мы открыли органическим путем порядка 68 аптек, и 6 аптек мы закрыли. То есть прирост у нас 62 аптеки по сравнению к прошлому году, то есть от 14 к 13. Вот. Но если верить RNC Pharma, а у меня нет оснований, все верим, у меня нет оснований им не верить. Вот, это было, ну не то чтобы удивление для меня, но это было такой, ну как бы приятный момент, что когда ко мне попал рейтинг эффективности аптечных сетей, то по показателю прирост год к году по старым аптекам, Like for like. like for like на английском, прирост год к году на русском, в общем показатели одни и те же, то нас поставили на первое место в России. То есть действительно у нас прирост по старым аптекам, он высокий. А вот говоря о будущем, возможно, не только о вашей сети, вообще о рознице, как вы думаете, вот куда-то эволюционирует эта отрасль? Какой формат аптек, вы думаете, выиграет в 15-16 годах? Останется ли мультибрендовость и мультиформатность, или куда-то все-таки сети придут к какому-то формату? Я думаю, что мультиформатность, она должна быть. Ну, если посмотреть на тот же самый продуктовый ритейл, да, то есть и гипермаркеты, есть и супермаркеты. И супермаркеты тоже делятся на две части. Одни части это у дома с ценами выше среднего, опять же присутствует Азбука вкуса, присутствует Глобус Гурме. Вот. И есть магазины у дома типа Магнита, Дикси и так далее. То есть мультиформатность, она должна быть. Азбука вкуса, Глобус Гурме и там Лента или Перекресток — это все-таки разные сети, разных собственников. То есть, да, Герман имеет в виду, что мультиформатность внутри... Хорошо. Внутри одной сети. Да. Мультиформатность, тогда давайте возьмем X5 Retail. Гипермаркет наш, Перекресток и, соответственно, Пятерочка. Есть 3 формата. Возьмем из наших аптечных сетей, ну, на мой взгляд, хороший пример представляет из себя А5. Это красные аптеки А5. Ну, правда, они сейчас зеленеют немножко, да. Ну, и зеленеют под другой формат они да, как раз. у них еще появляется формат зеленый, да. Вот. Это, соответственно, Норма. И, на мой взгляд, у них было очень удачное решение. Они сделали формат Формадар. Это как раз переделали свои маленькие киоски в продуктовых магазинах в что-то чуть-чуть более среднее. Если говорить о нашей организации, то на сегодняшний день мы имеем 3 формата. Формат самый большой – это гипермаркет, 300-500 квадратных метров. Формат обычной аптеки, которая находится либо в хорошем стрит-ритейле, либо в торговых центрах, это обычный неофарм. И также мы имеем формат сети социальных аптек столички, то есть это условно формат дискаунтера, где человек может найти не только хорошую цену, но и отличный выбор с широким ассортиментом и глубиной ассортимента. То есть человек может прийти со списком, назвать 15 наименований, и с большой долей вероятности этих 15 наименований ему не будет отказано как по наименованиям, так и по количеству упаковок необходимых. Я хотела уточнить, насколько мне известно, дискаунтеры обычно снижают ассортимент для того, чтобы оборачиваемость была выше, и именно за счет этого, за счет более быстрой оплаты дистрибьютору снижаются цены. У вас каким образом происходит снижение цен?
Если говорить о типичном дискаунтере, то, конечно, чем уже ассортимент, тем больше оборачиваемость, и тем в теории у тебя могут быть ниже цены. Но если говорить о Москве, Москва слишком своеобразный город. Здесь нужна и низкая цена, и широкий ассортимент. Если говорить о регионах, то я думаю, что тема узкого ассортимента и низкой цены, она проходит. Но, как показывает практика, я не видел, конечно, результатов наших уважаемых конкурентов из регионов, которые приходят в Москву и делают формат узкого ассортимента и низких цен, то, мне кажется, это не всегда то, что нужно. Хотя любой формат найдет своего покупателя. У кого-то эта цифра покупателей будет больше, у кого-то меньше. Насколько я знаю, у вас сейчас 0 кредитов на 0 рублей. Где-то так. Нет, рубли у нас есть. Нет, кредитов пока нет. Да, кредитов нет. Вы отказались от этой стратегии? Почему вот вообще, в принципе, не пользуетесь услугами наших банков? Я могу сказать, что мы пользуемся услугами наших банков. Мы, в общем, на протяжении всего времени развития нашей аптечной сети мы всегда кредитовались. Но кредитовались мы под лето на пополнение наших оборотных средств. То есть, если говорить, допустим, о периоде 2014 года, то кредит был 60 миллионов рублей на срок 6 месяцев, 2 льготных, 4 выплачиваешь. То есть мы где-то в районе ноября-декабря выплатили, и когда с вопросом банка, а не хотите ли вы взять еще, то на те процентные ставки, которые в сегодняшний день есть, не хотим. Хотя могу сказать, что наш банк-партнер, с которым мы давно работаем, у нас отличные взаимоотношения. Я уверен, что при необходимости банк всегда нас может прокредитовать. Вопрос в другом, что кредит мало взять, его нужно еще и отдать. И, соответственно, его нужно обслуживать, это дополнительные расходы и так далее. Потом, если говорить о нашем фармацевтическом рынке, то все удивляются, как так аптечные сети развиваются, при этом рентабельность у них маленькая, они всем об этом говорят, но при этом открывают аптеки, да? То есть абсолютно все об этом спрашивают. На самом деле, если правильно пользоваться отсрочками дистрибьюторов и четко знать свою оборачиваемость и при этом знать свою операционную доходность, то есть если ты правильно управляешь своими финансами, то ты можешь развиваться на условно свои деньги. То есть это отсрочки дистрибьюторов. То есть ты можешь кредитоваться у дистрибьютора, платить вовремя, соблюдать платежную дисциплину, и будет хорошо дистрибьютору, у него будут расти обороты, будет хорошо тебе, у тебя будут расти обороты, будет хорошо всем, учитывая, что ты не имеешь какой-то большой долговой нагрузки. Вот, Евгений, в продолжение некоторой этой темы, 2014 год был ярок тем, что многие аптечные сети поглощались, покупали активно, некоторые продолжали освобождение от, как и вы, в общем, от некоторых регионов, как вы собираетесь сделать. Да? И вообще был активный год с точки зрения слияния поглощений. Думаете, вы это продолжится в этом году? Есть ли какие-то факторы, которые будут этому способствовать или препятствовать? Тут, получается, я бы разделил вот это вот слияние и поглощение на два уровня. Да? Какой-то некий глобальный, где крупные игроки пытаются слиться с друг другом. Да? И, соответственно, уровень там, средний и ниже среднего. То есть слияние и поглощение вот в таком среднем и ниже среднего, они происходят ежедневно. Кто-то либо садится на место другой аптеки, арендует ее, или покупает 1, 2, 3 аптеки и так далее. Если говорить о крупных слияниях, то эти крупные слияния, они требуют крупных заимствований. И, соответственно, на сегодняшний день эти крупные заимствования, к примеру, могу сказать, да, вот недавно прозвучало, что одна из аптечных сетей взяла 1,5 миллиарда рублей под 25,2% годовых. Несложно посчитать, что только одно обслуживание этого кредита будет 30 миллионов рублей. Соответственно, я думаю, что сеть, с
капитализацией 1,5 миллиарда рублей, она точно на сегодняшний день не генерит 30 миллионов рублей прибыли в год. Это я вам железобетонно могу гарантировать. Соответственно, брать деньги у банков и что-то покупать, только если у тебя есть какое-то такое вот знание, которого нет ни у кого. И ты знаешь, что если ты наберешь какую-то критическую массу, то ты явно переломишь рынок, и у тебя будет какое-то такое конкурентное преимущество, которое тебе позволит и обслуживать кредиты, и возвращать кредиты и так далее. У меня лично такого знания нет. Соответственно, я все-таки на сегодняшний день за органический путь. Но рынок у нас своеобразный. Как это дальше пойдет, еще один вариант, такой гибридный, который вы не упомянули, это не слияние больших, а когда большая сеть подбирает средние и мелкие сети и таким образом сама растет. Для этого ей супер больших кредитов не требуется. В чем была проблема одной из ведущих компаний с красивым названием Нормальной человеческой температуры? Это то, что в свое время большая компания хотела подобрать под себя много маленьких и средних. Когда компания развивается за счет органического развития, ты и места подбираешь, и форматы подбираешь с точки зрения твоего понимания, что тебе нужно. Когда ты покупаешь какую-то оптичную сеть, часть тебе не нужна, а ты купил, закрыть жалко. Соответственно, часть подключил, не работает. Часть подключил, работает не так и так далее. То есть, исходя из лично моей точки зрения, это просто сложно. Я имею в виду подбирать маленькие сетки по 2, 3, 5 аптек, потому что надо ведь говорить о чем. Есть, допустим, налогообложение, система, да, и ты должен сделать due deal. Соответственно, если ты делаешь due deal для большой организации, ты затратил деньги, и ты понимаешь, что ты получаешь. Если ты делаешь due deal для маленькой организации, ты затратил деньги, и в итоге ты не понимаешь, что ты получаешь. И это очень сложный процесс. То есть, если его рассматривать, то только как замена мест аренды. То есть, ты берешь что-то, забываешь о том, что там было, оформляешь сотрудников и открываешь уже свои аптеки под своими форматами. Как вам вообще кажется, аптечный бизнес, он нуждается в диверсификации? Нужно что-то на подстраховку? Если говорить о диверсификации в аптечном бизнесе, то это зависит не от аптечного бизнеса, а от человека, который этим бизнесом занимается. Есть отличный пример. Это человек, который построил замечательную сеть, очень известную в Москве. При этом умудрился еще построить сеть из цветочных магазинов и ферму по выращиванию птицы, которая на самом деле на сегодняшний день пользуется спросом, а при этом еще и является очень вкусной. Я лично сам ее пробовал. Есть другой пример. Человек, который занимался интернет-проектом, тоже попытался заниматься цветами. И в итоге, я, насколько знаю, не получилось заниматься ни цветами, ни интернет-проектом. И на сегодняшний день дистрибьюторы бегают и пытаются собрать те деньги, которые у них зависли в его интернет-проекте. Что касается, допустим, нашей компании и меня лично как предпринимателя, то мне нравится заниматься аптеками. Я хочу заниматься аптеками. И если говорить о диверсификации, то когда-нибудь это произойдет, но это будет точно в направлении медицины, либо развития ритейла. То есть, возможно, мы когда-нибудь сделаем формат продуктового магазина и аптеки. Но это будет когда-нибудь. Евгений, тут, видимо, ни одному вам нравится заниматься фармацевтическим ритейлом, потому что, особенно с начала этого года, много очень ходит разговоров об организации единой государственной аптечной сети. И вот как вы думаете, насколько нам, как стране, насколько людям, насколько потребителям, насколько бизнесу фармацевтическому не хватает вот этой государственной сети, и насколько она может справиться с той задачей, которая декларируется, это удержание или снижение цен на лекарственные средства в условиях экономических трудностей? Вопрос, конечно, интересный, потому что
все так рассуждают, как будто у нас нет государственной аптечной сети. На самом деле практически во всех регионах у нас есть либо муниципальные аптечные сети, либо государственные аптечные сети. В частности, допустим, в Москве есть государственная аптечная сеть. Я однозначно не хочу ничего говорить плохого. Это отличные аптеки, у них замечательное качество, прекрасные фармацевты и провизоры, отличные удобные места, но точно не самые лучшие цены. Поэтому, если говорить о том, что при организации такой аптечной сети, новой аптечной сети, цены там будут ниже, и доступность для покупателей, для наших уважаемых жителей столицы, она будет лучше, то, конечно, это нужно делать. Вопрос в другом, что нужно задаться вопросом, из-за чего это произойдет. За счет чего? За счет чего это произойдет. Или что, как? И дальше нужно смотреть, будут ли продавать дистрибьюторы дешевле в аптечную сеть государственную, нежели в коммерческую. Я думаю, нет. Цены закупочные у всех примерно одинаковые. Дальше. Будут ли государственная сеть пользоваться занимаемыми помещениями бесплатно? И за счет этого у них будут издержки меньше. Возможно. Но тогда нужно задаться вопросом, может быть, те же самые площади, которые будут организованы под эту аптечную сеть, может быть, их нужно сдать, соответственно, получить государству доход, и эти деньги пустить для обеспечения лекарственными средствами малоимущих категорий граждан, да вообще нуждающихся, тех людей, которым нужны льготы. Вот. Если говорить на сегодняшний день о том, что есть, я могу рассуждать только о Москве, Московской области и по сути, двух регионах присутствия. Жесточайшая конкуренция. То есть в нашей сети социальных аптек столички, при том, что мы просто отгрызаем цены у дистрибьюторов, смотрим, где взять это по предоплате, это на отсрочку 30 дней, это на отсрочку 60 дней. Система коэффициентов выбирает лучшее. Мы в итоге получаем наилучшие закупочные цены, и от этих наилучших закупочных цен в сети социальных аптек столички средняя наценка 9-10%. Это очень мало для ритейла. Это действительно очень мало. И нужно научиться работать на таких маленьких наценках. То есть ты смотришь буквально за всеми расходами. Ты просто бьешься за каждую 0,01% по эквайрингу. Ты добиваешься того, чтобы тебе снизили стоимость инкассации и так далее, и тому подобное. И когда ты добиваешься того, что ты можешь заработать 1,5-2% от оборота, ты доволен. Я очень сильно сомневаюсь, что в государственной сети, соответственно, люди, которые этим будут руководить, будут также выгрызать свое конкурентное преимущество, как это делается в коммерческом сегменте. В продолжении темы как раз государственные же аптеки декларируются в том числе, что выгода от них будет не только за счет того, что они будут более низкие цены давать, возможно, из-за бесплатной аренды, но и за счет того, что они будут являться крупным покупателем у дистрибьюторов и за счет этого покупать у дистрибьютора дешевле. Вот объединяет вопрос с вопросом, а вообще, как вы думаете, вот эти торговые альянсы, закупочные альянсы, они реально приносят, будь то государственные аптеки или любой другой аптечной сети, они приносят такую выгоду, которая декларируется и которая ожидается? Герман, если говорить о конкретно сегодняшней нашей дате, это начало марта, и если рассуждать о том, что произошло в конце прошлого года, о девальвации рубля, о том, что была абсолютно полная неразбериха, о том, что в какой-то момент получилась такая ситуация, что дистрибьюторы переоценили цены лежащих лекарств, которые у них были на стоках. И цены действительно были в один момент значительно выше, чем у производителя. Ну, опять же, как значительно? 5, 7, 10%, то есть не разы. Но на сегодняшний день произошла другая история. То есть получилось, что дистрибьюторы затоварились, причем намного, возможно, на полгода. Производители подняли цены, а дистрибьюторам нужно продавать. И получается, что сейчас зачастую такое идет разнонаправленное движение. То есть по каким-то производителям мы можем у дистрибьюторов сейчас купить дешевле,
чем цена производителя, по каким-то производителям дороже. Но это уникальная ситуация, которая точно устаканится к лету. И Когда как-то устаканится... Это как-то зависит от альянсов закупочных или нет? Я думаю, что вот все наезжают на дистрибьюторов, и на сегодняшний день наезжают правильно, да, потому что они как-то воспользовались ситуацией. Ну, они же тоже предприниматели, они воспользовались ситуацией и те свои минусы попытались закрыть в последних несколько месяцев. И, наверное, не нужно обижаться на них по этому поводу. Но если говорить о том, что складывалось за последних несколько лет, то на сегодняшний день, все-таки, если в общем ситуацию брать, то дистрибьютор – это логист. И на сегодняшний день он держит контракт, он несет финансовую ответственность, он делает это профессионально, если говорить о крупных дистрибьюторах. И на самом деле за небольшую маржу. То есть маржа дистрибьютора, ну, прибыль, скажем так, прибыль дистрибьютора может быть 1–1,5% максимум. У кого-то, если они суперпрофессионалы, это получается, кто-то бегает вокруг нуля, кто-то забегает в минус. Но так это больше 1–1,5% дистрибьюторы не зарабатывают. И что нужно сделать? Сделать такое вот объединение, чтобы еще их на этот процент отдавить. Ну, ведь речь идет о том, что когда мы делаем некий закупочный альянс или некую государственную аптечную сеть, мы же ведь говорим о том, что нужно закупать на 10, 15, 20, 30% дешевле. Это невозможно. Мне кажется, что у нас на сегодняшний день есть две глобальные проблемы. Глобальная проблема – это первое, это ЖНВЛП до 50 рублей. Но так получилось, что мы с вами ее практически не индексировали последние годы. И многие производители воют. Ко мне подходят мои знакомые производители, и когда мы с ними обсуждаем тему вот этих вот препаратов на ЖНВЛП, потому что они действительно дешевых, которые действительно вымываются. Ведь проблема не в том, что мы, аптечные сети, сговорились и не продаем дешевые лекарства. А проблема в том, что их на сегодняшний день производить невыгодно. То есть мы все требуем, чтобы наши предприятия перешли на GMP. Мы все требуем, чтобы они поставили новые линии. Все линии импортные, все кредиты валютные, все, соответственно, затраты колоссальные. И как можно требовать от производителя, чтобы он, извините, на той же самой дорогущей, предположим, немецкой линии нам делал препараты по 3 рубля. Ну, логично, что они этого делать не будут. И мне кажется, очень важно было бы, чтобы единовременно мы все-таки взяли и сделали такую амнистию цен на вот этот вот дешевый ЖНВЛП. Сел Минздрав, сели производители, обсудили. Дайте возможность им немного зарабатывать. Я думаю, это скоро случится. И тогда этой проблемы у нас не будет. А мы, как аптечные сети, поверьте, мы будем давать возможность для реализации всего ассортимента продукции, который необходим нашему населению. Что за 3 рубля, что за 5 рублей, что за 500, что за 2500. Второе, если государству необходимо обязательно иметь по 3 рубля, мы за. Сделайте единую государственную корпорацию, которая наконец-то займется выпуском российских субстанций, выпуском российских таблеток. Определите количество МННов, которые нужно сделать, и выпустите дешевые лекарства. А дальше придите к нам в аптеке и скажите: ребята, пожалуйста, вот у нас 500, 600, 700, 1000 наименований по низким ценам, будьте любезны, реализуйте. И причем не делайте наценку, а мы вам предлагаем тариф. Соответственно, реализовали эти таблетки, тариф получили. За это, учитывая, что это явно социальная функция, мы вам сделаем то-то и то-то. Или вообще ничего не сделаем. Да мы все равно это будем делать, потому что людям кажется, что нам безразлично. С социальными функциями у нас у аптек вообще сложно, потому что каких-то особых привилегий социальных для аптек не предусмотрено. Тем не менее, насколько я знаю, у вас есть определенная идея по возможному ГЧП между коммерческими аптеками и государством. Можно ли немножко об этом поподробнее?
Ну, я бы хотел сказать, что организовать с нуля государственную аптечную сеть гораздо сложнее, нежели, допустим, организовать государственно-частное партнерство. Потому что когда ты находишь партнера в лице государства, а государство находит партнера в лице тебя и ставит тебе определенные задачи, то ты эти задачи со всей ответственностью выполняешь. То есть, условно, если государство хочет создать эффективную государственную аптечную сеть, создайте государственно-частное партнерство, привлеките предпринимателей и на базе существующей государственной аптечной сети поставьте определенные задачи. Например, снижение цен. Снижение цен плюс прибыль государству. И так далее. И дальше в процессе обсуждения, я думаю, что может получиться что-то толковое. Ну а как вообще, вот, есть ли какое-то ваше ощущение излишнего, избыточного давления на коммерческую розничную сеть со стороны социума, со стороны государственных органов, со стороны политиков? Я могу сказать, я недавно включаю телевизор, и там идет передача, которая, естественно, посвящена аптекам. Ну, которая, мы же конечное звено, ну на кого еще обижаться, кроме как на нас? И, соответственно, проводят опрос среди населения. И население наше отвечает, что цены выросли, и виноваты в этом 15% это инфляция, 15% это девальвация, и 70% это сговор аптечных сетей. То есть в последнее время, нас реально демонизируют. Мы открыты, мы не так много ценим. Наши наценки гораздо меньше, чем в продуктовом ритейле. Те бонусы, о которых говорят, что аптечные сети получают, да, аптечные сети иногда получают за правильную выкладку безрецептурных препаратов, за какие-то акционные моменты и так далее. Но если посмотреть, что происходит в продуктовом ритейле, то, поверьте, у нас просто нет маркетинга. Но почему-то про продуктовые магазины никто не говорит, а аптеки всегда все делают плохо. Что касается давления государства. Значит, у нас недавно была проверка. Пришла целая комиссия. Значит, прокуратура, Госпожнадзор, значит, Роспотребнадзор, Росздравнадзор и какой-то общественный контроль. В общем, хорошо. Они все пришли, все расположились и целый день нас проверяли. Один аптечный пункт. Значит, так получилось, что Роспотребнадзор и Росздравнадзор не нашли нарушений. На что работниками прокуратуры им было сказано: такого быть не может. При этом надо понять, что пришли они проверять цены. Проверили, сказали, да, действительно, значит, цены у вас не нарушаются, все у вас четко и хорошо, а пойдемте мы у вас проверим. В итоге нашли неподписанное ведро. Вот. И еще возник вопрос по подписи на ценнике. А тот ли этот человек подписывал? И вот тут у меня спрашивается, вот у меня лично напрашивается вопрос, а зачем? То есть, если вот с точки зрения проверяющего органа, ты пришел, ты проверил свой вопрос, нет нарушений, пожми руку, скажи: уважаемый предприниматель, ты большой молодец. Ты, соответственно, построил систему так, что у тебя либо совсем нет нарушений, либо есть минимум нарушений. Вот давай так, ты уж ведро в следующий раз подпиши, и, соответственно, чтобы росчерк пера на ценнике тоже попонятнее был. И накладную на влажные салфетки, которыми вы протираете стены, то, чтобы она была под рукой, но если вдруг будет необходимо предоставить для проверки. Хотя, если честно, я вот не понимаю. Допустим, вот на сегодняшний день есть 309 приказ, который регламентирует саннормы. Ребят, возьмите проверяющий орган, прочитайте его и поймите, что это прошлый век. Давайте мы как-то адаптируем законодательство под то, чтобы люди могли работать нормально. Мы такие же нормальные предприниматели, которые делают свой вклад в ВВП
также стараются давать рабочие места. У нас на сегодняшний день работают 1200 сотрудников, которые ежемесячно получают зарплаты, у них нет задержек. Мы платим аренды более чем сотни предпринимателей, которые получают деньги, дальше их как-то реинвестируют и развивают нашу экономику. Помогайте. А мы, в свою очередь, будем помогать нашей стране развиваться. Ну, спасибо большое. Я бы напомнил, что сегодня у нас в гостях был предприниматель, был владелец и генеральный директор аптечной сети «Неофарм» Евгений Нефантьев. Спасибо большое. Спасибо. Мы будем надеяться, что действительно вопросы развития аптечных сетей в любых их форматах будут оставаться актуальными в нашей стране в ближайшие годы и дальше. И это развитие позволит всем нам получать нормальный цивилизованный сервис, нормальный хороший ассортимент в нормальных хороших условиях. Чего и вам желаю. Спасибо, всего хорошего.